Как починить стиралку? Времени там уйдет на этот видеоролик 40 секунд. Короче, у вас стиралка, образно говоря, вот такая. Индезит. Загудила, когда работает. Что нужно сделать? Перевернуть, на бок поставить. Вот здесь будет насос. Ну, воду качать, все такое сливает. Там она может засореться. Открутить, там снять. После этого вам нужно будет очистить от шлака. Что это значит? Там может засориться железная хрень от лифчика, чтобы вы понимали. Вот у меня нормальный, вот стиралка у меня нормальная, индезит. Но как вы понимаете, ребята, если гудит, то дело вот здесь, в насосе. Если это считается вот так, когда стирать, ну, намного лучше считается. Дело в подшипнике, надо менять. 5 минимум будет стоить. А вот теперь задумайтесь, вам нужна новая стиралка или в забушную дать 5 и поменять подшипник.